исчезли солнечные дни. Наконец-то похолодало у нас, это хоть И жизнь птицы начала. улетели. Эта гадость и слякоть закончилась. И вот с Денисом мы одни. Опять на шопинг едем. Выйдя ближе к Вдвоем с камерам. тобой, вдвоем с тобой. Остались ты да я. Любимая, карточки взяла? любимая. Кто? Ты карточку взяла? Любимая твоя. Это я. Все так. В общем, у нас холодно, меньше 0, и нет солнца, и темно. Сейчас 3 часа дня, а как будто бы сумерки весь Это день. наш обычный такой декабрь. Такой есть всегда. Да. Поэтому надо переезжать в Каролины какие-нибудь. Или Флориды. Там типа лучше. Да. Там лучше. Там тепло. Ну, короче говоря, да, едем мы на шопинг. Опять. У меня есть план еще кое-что докупить на Крисмас. Возможно, на работу своим, возможно, Жорика учительницы. Но они этого не делают, не дарят подарки. Но Жорик ее любит, свою учительницу. И некоторые люди таки дарят подарки учителям. Но не знаю, если что-то такое попадется, да. Если нет, то нет. И надо еще что-то купить, что на неделю приготовить можно. И собаке еду надо купить. И кошке надо еду. А где мы кошке купим еду? Сейчас пойдем. Да? Сейчас подаем? Да. Ну, переплатим там немного. Так что кошачья еда вообще в дефиците сейчас. Я не знаю, что происходит. Ну, короче говоря, едем мы по магазинам. Лиза уже на работе. Лиза работает уже в Маршалс. Какая-то сегодня зализанная с этой челкой. Вернее, с хвостиком. Совсем ее убрать. Едем в Маршалс. В Маршалсе добавляют вещи, обувь. Ну, все, короче, все добавляют постоянно. Вот сейчас перед праздниками. Маршалс работает до 11 вечера. Вот на какой сезон это обувь? Работает до 11 вечера сейчас каждый день во время праздников. И тут просто вещей, они их добавляют и добавляют. Вот, кстати, Жорику сапоги. Да. Так у него просто нет в этом году. Слушай, какой это размер? Нам же нужен хороший размер. Это, наверное, для детей. Это 3. Наверное, размеров не будет. Да, вот эти классные девочек. Хорошие. Нет, ну какой детский? Я не знаю. Детский может быть 6, если есть 7. Ну, взрослые. Ну и детский, я не знаю, детский. Это детский? О, это хороший размер. И полтинник. У него там всегда выкидывают. У него те такие же самые, 6. И он их носит, они впритык. 7 у него будет, ну если есть 8 или 7,5. Вот 7,5. А вот это 8, это что? Это такое. Знаете, сколько их есть? Да, вот если есть... Ну, следующий уже 8. Может, есть 8? Ну, Вот, смотри, вот. Не, это смешно. Это, наверное, ПК или что такое. Непонятно. Ну, 7 тоже подойдет сейчас. Ну, это сейчас. Если у него сейчас есть. Ну, его сейчас они на него уже практически маленькие. Он же говорит, они ему жмут. Ну что, очередные за 50 миллионов искусственные. Ну, нет, это ж не... Вот эти ж Тимберленды. Да, они... Ну, так только Тимберленды. Других не надо. Маленькие. Так, что попали дальше. Это вообще малюсенькие всякие. В Маршалсе все так же. Куча всего. И невозможно отойти. Ходишь, все рассматриваешь.
Я уже набрала. Тут классно косметику покупать по скидкам. Вот. Взяла праймер такой. То, что я давно не пользовалась никакими тонаками, ничем таким. Взяла какую-то очень вкусно пахнущее летом пенку. Типа скраб-гель. Помаду взяла такого нейтрального цвета. Вот, взяла такие щипчики. Может, Лизе подарю, что Лизы нет. Ой, тут завалы. Все не покажешь. Это хорошая серия, очень вкусно пахнет. Рассматривать. Потом мне нужно купить что-то, мы делаем на работе друг другу, только не Secret Santa, а делаем как обмениваемся носками вот этими. В носки покупаем, носки вот эти, которые вешают на камин. Покупаем что-то вовнутрь, укладываем подарки и потом обмениваемся, там играем в игру, перемешиваем эти носки, потом что кому достанется. Вот такое мы играем. Надо придумать, чтобы эти носки теперь купить. Майкл Корс сумочка. Смотрите, какая прелесть. Посуда вот эта. Я надеюсь, что она будет, что ее все не раскупят. И она будет на сейле. И я смогу 26-го прийти купить. В принципе, это не то, что мне прям срочно нужно. Но если она будет на сейле, я приду куплю. На сейле здесь очень выгодно покупать. А вот санки. Пластик, не стекло. Вот тоже. Это тоже пластик, кстати. Вот эти гномики опять. Это что такое хорошенькое. А это Винни-Пух, наверное. Винни-Пух. Вот такие прелестные. Для сахара и молочка. Для клинера. Меня отсюда только выгонять. Ну, нужно какую-то чашку. Ну, что такое чашка, да? Так, кто йогу любит. Так, супергерои всякие. Вот такая еще хорошая вещь. Что это за бренд? Ну, каждый бренд хороший. Чапр за продуктами. Нет, Walmart нет. Нам надо хотя бы курочку. Вот это плаза наша. Вот такой форанер, да, красный. Нет. А я еще видела такой ягодно-темный, такой красивый. Да. Кейти говорит, что это новая limited edition, или специальный edition. Красный. Какой классный. Вот зашли в магазин, вышли, уже темно. Ну это вообще. Не это зима. Ну хотя в Норс-Каролайне тоже темно в это время, да? То же самое время, да? Но теплее. Нет, у них позже темнеет. Еще и позже темнеет вообще. О, едем в Чапр. Вот туда. Это что за животные на ножках, мне интересно. Они приклеенные к полу. Такие ножки не тоненькие.
Нам в основном нужно мясо. Я так хочу печенку. Здесь вообще печенка не популярна, ее не едят особенно. Мне в последнее время так хочется. Не зажаренный. Может, мне не хватает железа? Чего? Печенки хочется сильно. Гранат ешь на подоконнике. Гранат. Ну, гранат, а хочется печенку. Ну, хочется, а не гранат. А, чеснок ты хотела тут купить? Вроде есть. Хорошо. Ну, огромный чеснок, да? Да нет, вот это же лук получился. Ну, не надо. Так, мне надо что-то сделать с баклажаном, кабачком, перцем. О, сейчас что сделаю? Что-то сделаю. Из овощей. Извините. Если нужно, возьми. Из лекарств? Ну, не знаю, ничего. Это та, что вкусная? Да. Или то, что в Велде? Может, если в Велде пойдем, может, Ну, там? это та же цена, что и Велди. Да? Да, это лучше, чем это. Маленький возьму. Денису на работе в этом году должны выдать индюшку на Рождество. Они раньше выдавали каждый год, потом перестали. А сейчас опять, да, Деня? Я про индюшку. По 2 за колонку уже дешево. Да? Ну, если нам надо же. Ну, 60 это дешево. Ну, только не вот эту с кровью, вот эту. Нету этой печени. Так, ну что, последний магазин. Это наш любимый. Тут все такое меленькое. Все есть, всего так понемножку. Да, сыр, смотри. А гауда есть? А? А гауда есть еще? Сейчас гляну. Женщина зазвонила, ничего не видно. Пропали вот эти, да, черные, красные эти гауды. Звонит производство, Да. Это традиционно. Традиционно. Но не копченая. Она и дорогая, это настоящая. А вот этот эдам, да, пробуем эдам, помнишь, мы покупали? Обон копченая это говно. А там что-то внутри нее есть. No. Какие-то перец какой-то или что-то. No. Нет? Давай. Ну, дорогая, Она да. копченая? А где ты видишь, она копченая? Это вот. А, смог. Смотри, помидоры с манго. Гауда, что лежала 1000 дней. 1000 дней гауда лежала. Нет, вот это вот Лиза просила, да? Чикен. О, возьми и чипсы. Ты голодный? М? Ну это вот именно баффало, это остренькое. Ну. А это бейкон чиз. Ну что, ну возьми, попробуй это. А дорого? Ого. У тебя 4 доллара. А мы сейчас в окном сидим, здесь не достанется. Ну хорошо, возьми тот свежий, а это Лизе достанется. Ой. Столько висело вот этих носков на камин. И я хотела сейчас их купить, а их уже не было. Придется использовать прошлогодние.
за паунд 4,50. За ой, 8,50 за полкило. Салмон. И он якобы свежий. Так, мы обычно детям в их носки кладем конфетки. Вот, поэтому возьмем такие. Вот это, кстати, на вкус как паска. Но есть с изюмом, есть с цукатами, есть с шоколадом. Очень вкусная, но вот у них они вот паски не делают, а вот делают именно вот такие штуки, ну, продают такие штуки именно на Рождество. Вот это вкуснейшая вещь, это марципан. Вкуснейшая вещь. Так. Детям. Подождите, а где детям-то? Где Деда Мороза все? Куда они делись? А Дедов Морозов-то нет. Ты куда столько набрал? Что это? Что это? А, ужас. Уже нету, да? Нет? А там же они лежали, уже нет? Где? А пойди посмотри. М? А, о, давай. 2 набора. Это же остатки, видимо. Ну вот видишь. Вот это, да, можно взять. Таким покупали эти чипсы, эти шоколадные. Такие вкусные. М? Ой, смотри. Ой, смотри. Его в чашку класть. Ой, смотри, какая прелесть. Его в какао класть. Что он будет делать? Тает, как маршмеллоу. В чашке. Зачем же это здесь? Давай купим по одному. А, нет, просто white chocolate filled with marshmallow and dark chocolate drops. Просто в молоке, да. У нас целенький. Да. Это, наверное, вкусно. Ну ладно, да. Темно. То темно, то не темно. Ну, в общем, темно. Все. Еще 6 нет. Едем домой. Но сегодня какое? 19-е. Через 2 дня начнет уже прирастать день. Так что дождемся уже скоро. Ой, так неудобно, да? Нехорошо. Темно. Ну, хотела сказать, что вот такой у нас получился сегодня магазинный влог. Едем домой, будем готовиться к рабочей неделе. Мы работаем еще 4 дня. Деня вообще работает еще меньше. Почему-то им дали в четверг выходной. У нас нет выходного в четверг. Вот. А дети у нас, расскажу. А в течение недели сделаю вложик, может быть, про работу. Расскажу, что у нас там происходит. Вот, всем отличной недели, хорошей. Вот, пока будем стоять под светофором, мы не будем под светофором стоять, темно. Всем хорошей недели. Наслаждайтесь предпраздничным настроением. Скоро увидимся. Всем пока.